Вася, Коля, Серафим. Посвящается моим дедушкам и бабушке, которые навсегда остались детьми. Фотографии в альбоме, пожелтевшие листы. Расскажи, прошу я маму, что об этом знаешь ты? Эти мальчики на фото тоже ведь моя родня. Девочка с улыбкой доброй так похожа на меня. Погрустнела моя мама и, смахнув слезинку с глаз, об истории семейной начинает свой рассказ. Это было на Кубани, 43-й год, война. Из Германии фашистской воевала вся страна. На окраине станицы дружная семья жила. Мужа в армию забрали, как повестка в дом пришла. Дома ждать жена осталась, с ней пятеро детей. Вася, Коля, Серафима, да и двое малышей. Женщины трудились в поле, дети дома, как могли. Все для фронта, для победы, от зари и до зари. Но однажды в нашем доме страшная беда стряслась. Бомба в огород упала и не сразу взорвалась. Рядом вишни и колодец, погреб, что копал отец, и кормилица корова, без которой всем конец. Чуть поодаль дом соседский, там ведь тоже малыши. Уберем к ручью мы бомбу, где не будет ни души. От родимого порога смерть подальше унесем. Даже если и погибнем, мы других людей спасем. Взрыв! И вздрогнула станица. Дым, земля, воронка, чад. Вася, Коля, Серафима, в небо ангелы летят. С поля женщина бежала, боль ее была страшна. Вася, Коля, Серафима. Долго помнила станица ту воронку у ручья. Как же плакала по детям там прабабушка моя. И откуда эта сила не сломалась, не сдалась. Малышей в любви растила, мужа с фронта дождалась. Всей семьёю в день победы мы выходим на парад. Вася, Коля, Серафима с фотографией глядят. Вы погибли не напрасно, как и тысячи людей. Память о годах великих навсегда в душе моей. Чтобы в мире жили люди, чтобы не было войны, я и вы теперь в ответе. Детям войны не нужны. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли.